Дим, привет. Привет. Слушай, у меня такой вопрос. Я тут столкнулся с задачей такой. Мне нужно было направить пациента к сомнологу, и я узнал, что, оказывается, врачи разных специальностей бывают сомнологами. Ну, невролог, терапевт, пульмонолог, лоры. Ты можешь мне рассказать, в чем разница и в каких случаях какой врач полезнее для пациента? Да, у нас, как всегда, получается, в Российской Федерации сомнология развивается своим путем. Начнем с того, что у нас в кадастре медицинских профессий отсутствует такая профессия, как сомнолог. То есть, соответственно, у нас нет ни ставки, ни зарплаты, ни часов, на которые мы могли бы быть приняты и работать. Соответственно, сомнолог – это такая приставка к основной специальности специалиста, который получил апгрейд, повышение квалификации в 72 или в 36 часов и имеет больше компетенций в этой области сна. Если брать прямо вот так вот совсем по-настоящему, то в Российской Федерации у нас есть 8 Восемь? сомнологов, которые съездили в Европу, проучились 4 года в институте, получили оттуда диплом такого настоящего этого образца и являются специализированными сомнологами именно как кардиолог, хирург, гинеколог и так далее. А все остальные доктора, которые называют пульмонолог, сомнолог, кардиолог, сомнолог, это доктора, которые изначально учились на свою основную профессию, на кардиологию, пульмонологию, отоларингологию, но прошли вот это вот повышение квалификации и могут и знают, как обращаться с пациентами с этой проблемой. Соответственно, конечно, не каждый отоларинголог вам вылечит бессонницу, да, ну это понятно. И либо стоматолог, сомнолог тоже не будет заниматься лечением каких-то инсомний, вторичной депрессии и так далее, там синдром беспокойных ног. Он вас может направить просто к своим коллегам, к неврологам или психотерапевтам-сомнологам, которые более сведущи в своей компетенции в этой узкой специализации. Например, как я, терапевт, пульмонолог, мне больше интересны, да, гипертонические болезни, терапевтическая вот эта вот направленность, астмы, хронический бронхит, которые сочетаются с апноэ. То есть ты попутно можешь своих пациентов, которые пришли с С гипертонией, с гипертонией, да, астмой, обследовать на справку? выделить, да, выцепить и заподозрить у них апноэ во сне. Оториноларинголог, стоматолог, также сведущие в проблеме храпа, апноэ во сне в своей профессии. Да, стоматолог занимается челюстно-лицевыми нарушениями, он более сведущ в правильном подборе КАП. Нарушение прикуса, Нарушение ортогнатические прикуса, операции. да, все это челюстно-лицевая хирургия. Оториноларинголог и консервативно может лечить, и оперативно, если есть на то показания со стороны лор-патологии. Да, лечение насморка или пластика мягкого неба, пластика перегородки. Ну да. И поэтому, отоларингологии идет это как сопутствующее лечение. Лечит-то в основном свое заболевание, Ну потому да. что храп это является симптомом какого-то заболевания. Поэтому сначала мы выявляем, Ну, что как это. раз для этого, для диагностики и нужна Да. специфика. Поэтому, а если вдруг необходима консультация неврологического профиля, да, с нарушениями сна, что очень часто бывает, да, у людей с бессонницами, нарушениями циркадных вот этих вот ритмов, жаворонок, сова, когда они обращаются с определенной проблемой, но, например, к сомнологу, который лор, да, или сомнолог, который терапевт. Да, он вам сможет помочь определить некие какие-то общие параметры, куда можно двигаться, в какую сторону в плане коррекции этих состояний, но лучше, если найти более сведущего в этой связи специалиста. Ну, уже все, заходите. Человек обращается с нарушениями сна по типу бессонницы, нарушением циркадного ритма. Естественно, стоматолог, сомнолог мало может чем ему помочь, только может как-то сделать направление в эту сторону, рассказав какие-то общие
моменты, если человек не очень плотно и очень так усердно занимается этой проблемой. Поэтому и может направить к докторам, неврологам, психотерапевтам сомнологического профиля, которые более сведущи в этой проблеме. А где их искать? Ну, во-первых, у нас есть такое российское общество сомнологов, да, члены которого присутствуют практически в каждом регионе Российской Федерации. Мгм. Вот в 53 регионах уж точно есть один хотя бы, как минимум, человек, специалист-сомнолог, да, который может хотя бы как-то помочь, направить или А у рассказать них о существующей есть проблеме. какой-то ресурс в интернете? Да, Тогда мы ссылку приложим в описании. да, Российское общество сомнологов. И там каталог медицинских центров, где есть Очень хорошо. перечень всех городов, которые присутствуют. Они подают все данные, что, например, в Сыктывкаре есть вот такое вот место, там, или в Чите, или в Хабаровске. Вот. Понятно, то есть уже от этого можно выбирать себе Можно специалиста выбирать, где-то да. у себя или в ближайшем Ну, регионе. конечно, там не все представлены. Например, в Москве у нас 13 центров, респираторных кабинетов сомнолога. Они все разнятся по качеству и количеству техники, которая имеется у докторов для диагностики нарушений сна. Мгм. Например, вот 13 респираторных центров сомнологического профиля. 4 или 5 из них полноценные, полнофункциональные центры, которые могут и обладают ночным стационарным обследованием и амбулаторным для выдачи. Другие представлены только, например, амбулаторным центром. Но вот в Москве их таких 13. Мгм. Ну, понятно. Ну, многие ездят на обследование в Москву, так уж у нас устроено здравоохранение, ничего страшного. я думаю. Да, поэтому здесь вот среди этих центров можно и выбирать, что будет более удобно. Есть неврологическое, есть в отоларингологических центрах, что у нас и сейчас имеет место быть. Вот. Есть в частных клиниках. Частные клиники очень тоже развивают это Мгм. направление. И подводя итоги, спасибо, что рассказали. Значит, если проблема с носовым дыханием, вам нужен сомнолог-лор, отоларинголог, проблема Да. с верхней челюстью, с нижней челюстью, с прикусом, ортогнатия, челюстно-лицевая хирургия, стоматолог-сомнолог, проблемы с бессонницей и другие расстройства психики, это невролог, Психотерапевт. психотерапевт, сомнолог, и сердечно-сосудистая система, патология органов дыхания, это терапевт, Кардиолог, пульмонолог, сомнолог. Чтобы вы попали в нужные руки и, соответственно, доктор занялся вашей проблемой непосредственно. Да, совершенно точно. Специально обученные. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Здесь вы можете посмотреть еще очень интересное видео. Не забывайте подписываться на канал. Всего хорошего.